тоже, ну, приблизительно того же времени, чуть-чуть там, по-моему, на год попозже, это где-то год, наверное, 2004, если не ошибаюсь. А может быть и 2006. Может быть, я и ошибаюсь. Ну, похватай, люлей, дружок, похватай. Мало тебе их было в твои-то лето? От перемены места в шкафу скелета ноль результата. Не веришь? Пересчитай. Девочка плюс стена плюс шалтай-болтай. Видишь, ты этот звон уже слышал где-то. Есть ли какой-то выход? That is the quest. С кем не бывает. Щелкнула и заела. Запоминай. Все время три круга мелом. Не распускать соплей, не искать невест, не подходить к замужним и чистотелым ближе, чем на осиновый кол и крест. Здесь что ни жест, ни поза, тебе аскеза, что ни аккорд, ни фраза, тебе муштра, стой, узнавай виском холодок обреза. В каждой спине ищи от добра добра, тело к душе приладив на саморезы, чтоб не забыть при выходе из метра. У меня близится такой сомнительный блок, я не знаю, что с ним делать. А завтра кончится воздушная тревога, и влюбленные солдатики войны за счастье унесут нас на носилках с поля боя. Прощай, аривидерчи, ангел мой, как это мило, потеря крови, паралич, отставка мозга, и лишь в хрусталиках пульсируют чернила. Как милосердно это, ангел мой, как просто. Они одни умеют жить и умирать, стоя что-то слева в ребра бьется, как пиранья. И я так явственно почувствую грудной клеткой, как ты медленно выводишь «до свидания», макая в сердце, как в чернильницу перо, поэт мой. Танки между двух пираний, как между двух сердцебиений. О, помяни меня во царстве своем, ангел. О, различи сквозь шум чернильного прибора. О, различи сквозь шум чернильного прибоя, как мир крошится, распадается к чертям на части, как устало покидает поле боя мои влюбленные солдатики войны. За счастье, влюбленные солдатики войны. За счастье, влюбленные солдатики войны. За счастье, влюбленные солдатики войны.